Марфа, Марфа, ты поглянь, и куда с тобой попали? Ой, не спрашивай меня, я сама не понимаю. Моя внученька Настена говорила мне вчера, что они сегодня праздник, Новый год будут справлять. Новый год опять стучится, быстро время как бежит. Помнишь, были мы девицы, нынче ж голос наш дрожит. Да, сегодня Новый год, все друг друга поздравляют. Что же он нам принесет, мы пока еще не знаем. Удивляюсь я, Матрена, как же ты сюда пришла? Не ругался разве Степа, что ты без него пошла? Шо ты, Марфа, дед мой тихий, не перечит никогда. В жизни на меня не крикнул, ценит Степа мой меня. Вот сейчас пошел к Ване, все про Бога говорить. Вечно сядут на диване и начнут свое твердить. Ну а твой-то, Гришка, где? Не в соседнем ли селе? Нынче сел уж не бывает, все тут штатом называют. Гриша дома мой сидит, да за внуками глядит. Мне ж сказал, можешь ступать, праздник с бабками справлять. Только дома шо была, ровно через 3 часа. Как же можешь ты стоять? На, Марфуня, стульчик, сядь. Ой, нужен табурет еще. Дуся к нам сейчас придет. Дуся? Разве здесь она? Да, прилетела вот вчера. Ездил сын ее в Нью-Йорк и ее вчера привез. А пока мы тут сидим, может, на хлопцев поглядим, кто из них с собой хорош. Да для внученек пригож. И пока я не забыла, я еще ведь не спросила, шо за шум здесь и галдеж, почему здесь молодежь? Неужели ты забыла? Я тебе ведь говорила, будут Новый год справлять и друг друга поздравлять. Я ведь, Марфа, уж не та, забываю все всегда, так что если шо забуду, ты напоминать мне будешь. Я вчера пошла к Галине, моей самой старшей дочке. То-то Надя и Марина что-то стряпали в духовке. А Настену ты б видала, вся вчера стоит в дыму, в печке что-то подгорало, она торт пекла к столу. Помнишь, были молодые, мы не праздновали так, стали дни совсем другие, молодежь пошла не так. Мы-то были поскромнее и трудились целый день, стала молодежь смелее, веселиться им не лень. Марфа, Марфа, погоди, да зазря их не вини, мы в Америке живем и не знаем ни о чем, да еще мы стары стали, люди взгляды поменяли, вот и Дуня к нам идет. Здравствуй, Дуня, как дела? Подожди-ка, подожди, неужели это ты? Дуся, ты похорошела и почти не постарела. Ой, подруженьки родные, сколько зим уже прошло. Сядем, вспомним дни былые, как живете, хорошо? Слава Богу, поживаем, век свой тихо доживаем. Шо ты, Дуня, принесла? Это я пирог спекла, у внучат ведь Новый год. Вот Тимоха мой идет, их 6 лет я не видала, а теперь вот не узнала. Как ты, Дуся, долетела? Голова-то не болела? Ой, голова-то не болит, но зато радикулит. А вот я теперь хромаю, да еще все забываю. Степа говорит, склероз, но я это не беру всерьез. Все мы, бабоньки, стареем, потихоньку все дряхлеем. Я теперь совсем слепая, никого не замечаю. Ладно, хватит плакать, лучше расскажите, как вы? Что за счастье вы нажили? Всех детей ли поженили? Внуков уж женить пора. Расскажи, как ты сама? Как живет твой дед Егор? Ой, Егор-то мой помер. О, помер? Значит, Дуся, ты одна. Горькая твоя судьба. Я вообще-то б не сказала. Много счастья я видала. Мы с ним счастливо прожили. Всех детишек поженили. Я вас старше на 7 лет. В этом весь простой ответ. А, теперь я поняла, почему же ты одна? Да, мы, Дусенька, стареем и чуть-чуть о том жалеем. Помните, мы собирались у Маланьи на дому, про Христа читали, пели, а потом все шли на луг. Да, Матрена, было время, были молодые мы. Помнишь, вместе мы шагали до Ивановой избы?
У него разбор велимы, слово Божье он читал. А потом на чай ходили, к тем-то в гости приглашал. А куда сейчас пришли мы? Почему здесь так шумят? Шо, Матрёна, позабыла? Новый год будут справлять. Помнишь, годы молодые, хлопцы с нашего села? Да, хлопцы были золотые. Хватит Марфа вспоминать. Лучше взглянь, как разодеты братья милые сидят. Смотри, внучатам шлют приветы и о чем-то говорят. А вон тот, смотри, хохлится, нету дела до девчат. Да к ему ж уже по 30, малость хлопец староват. А вот тот, гляди, мальчишка, на Никифоров похож. Рядом с ним святая книжка, на бездумных не похож. Погляди-ка ты на этих, вот уж есть на что взглянуть. Ой, смотри, похож на Петю. Это ж его младший внук. Ты откуда это знаешь? Шо он, Петькин младший внук? Ты спроси, что я не знаю. Знаю я про все вокруг. Петин внук-то ведь приходит до Маринки нашей. На общение вместе ходят и на спевки даже. У моей Настены тоже ухажер имеется. Славный он христианин, дело к свадьбе клеится. Все равно сейчас не те, что бывали наши. В нашем, помнишь-то, селе были хлопцы краще. Ну, а мы-то их не хуже, тоже были хороши. К нам Иван и Гриша в стужу шли покушать беляши. Что сказать, в нашей деревне девки были хоть куда. Помнишь, Степа и Алеша к нам с другого шли села? А какие мы прически делали с тобой, Матрён? Длинные косы расплетали, украшали их венком. А на этих, посмотрите, все красивые сидят. И хорошие прически, и красивенький наряд. Это, Дуся, Новый год. Может, невесту кто найдет? Все друг друга поздравляют, счастья, радости желают. Может, их поздравим тоже? Нет, Матрёна, посидим. Мне сказали, что мы можем лишь смотреть со стороны. Мы ведь старые с тобой, взгляд у нас совсем другой. Пусть они себе поют, хочешь, чаю я налью? Да, стаканчик мне налей, молока не пожалей и кусочек дай торта, что Марина нам дала. Марфа, а ты с чем пришла? Что ты внукам принесла? Я пирог, Матрёна торт. Ну а ты, Марфуня, что? Я салату принесла. Да Настёне отдала. Ну, мы чай-то будем пить. Можешь тоже мне налить? Тоже вам еще сказать. Может, счастья пожелать? Пожелай ты лучше мне, чтоб не ругал мой дед. Мне мой Гриша наказал, чтоб была здесь 3 часа. Я же 5-й здесь сижу. Да на молодежь гляжу. А мой дед один сидит, да за внуками глядит. Так что мне домой пора. Обойдетесь без меня. Подожди-ка, подожди. И от нас не уходи. Мы еще не все сказали. Не про все еще узнали. Вот сегодня Новый год. Пусть всем радость принесет. Чтобы все здоровы были. Чтоб друзей своих ценили. Новый год пусть приласкает. Счастье в жизни принесет. Пусть надежда согревает, а Господь пусть бережет. Пусть все улыбаются, радостью полны. В жизни пусть сбываются планы и мечты. Ну, Матрёна, ты сказала. Где ж ты слов таких набрала? Теперь, Марфа, твой черед пожелать на Новый год. Новогодний вечер прекрасный. Пожелать хочу внукам любви. Чтобы жизни их всегда было ясной. Чтоб счастливы были они. Пусть снежинки пушистые тают, свечи пусть до рассвета горят, все печали от вас улетают, счастья вашим сердцам дарят. Поздравления, конечно, хорошие. Дай вам Бог, наши внуки, добра, чтоб тропинкой, идя за Порошиной, вы всегда могли видеть Христа. Ой, подруги, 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 так зачем мы сюда пришли? Мы, Матрён, уходить уже будем, а вообще-то мы к внукам пришли. Я тебе ведь, Матрён, говорила, Новый год будут внуки справлять. Да пока мы все тут говорили, им, наверное, уж пора кончать. Да, подруги, стары стали, и не те уже года. Может, сходим ко внучатам, спросим, как у них дела? Им без нас хлопот хватает.
нет упрока к ним идти. Да, друг друга поздравляют, да и нам пора идти. Мы и так заговорились, дома Гриша мой один, на их праздник подивились, а теперь домой спешим. Напеку сейчас блинов я, чай с вареницем попьем. Ладно, Марфа, раз ты просишь, мы на чай тебе придем.